Приветствую уважаемых подписчиков и гостей нашего канала. Перед просмотром ставьте лайк, подписывайтесь на канал и не забывайте нажимать на колокольчик. ИК-14 под Амурском, где произошла жестокая резня, считалась черной зоной. В подобных местах за порядком смотрят блатные. По оперативным данным, причиной недавней массовой драки в ИК-14 Амурска стало возможное сотрудничество местного положенца Сергея Муравьева, Муравей, ставленника от криминального мира, с администрацией. Блатные решили, что это попытка сделать зону красной, что заметно бы осложнило их жизнь. Когда информация дошла до криминальных авторитетов из Комсомольска-на-Амуре, они якобы и приговорили Муравья к смерти. В колонии случилась жестокая драка между красными и черными, во время которой и были убиты Муравей и его правая рука. Источник в правоохранительных органах рассказал, что российские зоны неформально делятся на красные и черные, хотя последних становится заметно меньше. Окрас указывает на то, кто контролирует закон и порядок в лагере. По словам источника, в 90-е и нулевые годы были еще так называемые махновские колонии, прав был тот, кто сильнее. Они славились своим беспределом. На черных зонах, к которым неформально относят и ИК-14 Амурска, за порядком следят так называемые блатные. Они руководствуются криминальной идеологией и распоряжениями воров в законе, которые ставят в тюрьмах и лагерях своих представителей, смотрящих и положенцев. Они собирают деньги в общак и следят, чтобы у сидельцев в штрафных изоляторах и бараках усиленного режима всегда были сигареты и чай. Администрация подобных колоний обычно смотрит на черных сквозь пальцы. Во-первых, блатные сами обеспечивают порядок в лагере, во-вторых, могут привлечь средства и в саму колонию. Часто блатные на общаковские деньги делают в лагере ремонт или заправляют автотранспорт. Не редкость для черной зоны и коррупция в администрации. Считается, что в таких лагерях зэкам жить легче, там всегда можно достать наркотики, алкоголь и средства связи. В настоящее время ФСИН ведет системную работу, чтобы искоренить в исправительных учреждениях воровской ход, жизнь колонии по воровским законам. Таких лагерей становится все меньше и меньше. После появления в Уголовном кодексе новой антиворовской статьи и запрета на криминальное движение АУЕ «Жизнь блатных» заметно осложнилась. Собирать деньги в общак и ставить смотрящих и положенцев теперь чревато для воров в законе тюремным сроком. По словам источника, если 10 лет назад черных зон было в стране много, то теперь их можно пересчитать по пальцам одной руки. Да и их век будет короток. На красных зонах за порядком следят осужденные, открыто сотрудничающие с администрацией исправительного учреждения. У них свой интерес – получить какие-либо поблажки по режиму, выйти из колонии по УДО и с хорошей характеристикой. Зэки из криминального мира называют их еще шерстяными, козлами и вязаными. Раньше это была одна из самых презираемых каст в заключении, но поскольку теперь в России красных лагерей большинство, отношение к активистам изменилось. Козлами в старом смысле сейчас считаются только зэки, встречающие этапы и выбивающие из осужденных явки с повинной, а также грабящие их и избивающие. У красных зон есть еще одна функция – там ломают приверженцев воровских традиций. Зачастую активисты с неформального одобрения администрации колоний регулярно жестоко избивают представителей черных и издеваются над ними. Таким образом они их воспитывают и зарабатывают себе бонусы для УДО. Были случаи, когда, устав от беспредела активистов, колонии поднимались на бунты. Есть колонии, в которых осужденных сразу делают активистами еще во время карантина, принуждая к этому шантажом, угрозами и побоями. Запуганные зэки сами пишут заявления о вступлении в секцию правопорядка, становясь завхозами, библиотекарями и дневальными. После такого заявления путь в криминальную субкультуру им закрыт. Впрочем, в криминальном мире к таким случаям вынужденного сотрудничества относятся с пониманием. Даже для авторитета сегодня не зазорно занять должность в колонии, чтобы иметь возможность освободиться по УДО. Что касается основного состава красных и черных колоний, то это так называемые мужики, осужденные, которые занимают нейтральную позицию,
не сотрудничают с администрацией, не живут по блатным понятиям, не отказываются от работы. Их интерес простой – отсидеть свое и выйти на свободу. В последние десятилетия в России появились и так называемые «зеленые колонии», в которых власть над заключенными контролируют люди, осужденные за религиозный экстремизм. Они объединяются в тюремные джамааты и игнорируют воровские обычаи и понятия, не сотрудничают с администрацией, живут своими интересами. Севшие в тюрьму террористы и радикалы, как правило, не отказываются от своих убеждений и продолжают вовлекать в экстремистскую деятельность других заключенных. В этом главная опасность зеленых. Источник в правоохранительных органах рассказал, что в джамааты даже могут принять зэков-изгоев. Председатель Центрального штаба по координационным вопросам ОНК Ольга Дружинина рассказала, что сегодня администрация ФСИН прилагает большие усилия, чтобы избежать разделения на красные, черные и зеленые лагеря. Разумеется, сосредоточение большого контингента осужденных, пропагандирующих криминальную субкультуру, не остается без последствий. Еще одной проблемой стало создание тюремных джамаатов. В таких зеленых зонах осуществляется вербовка граждан, пропаганда ценностей незарегистрированных или запрещенных на территории Российской Федерации религиозных объединений, пропаганда идеологии экстремизма и терроризма. Особенно остро мы отмечаем эту проблему в Сибири. По словам Дружининой, для предотвращения деления колоний на красные и черные, а также для плодотворной борьбы с зелеными необходимо, чтобы ФСИН более плотно взаимодействовала как с религиозными организациями, так и с общественными наблюдательными комиссиями.